Мы находимся перед территорией смотровой площадки, которая находится на окраине города Новохоперска. Внизу протекает река Хопер. Смотровая площадка расположена на возвышенном берегу реки Хопер. Сейчас мы пройдем дальше и будем наблюдать с возвышенного места за родной природой, которая окружает нас. Итак, пойдем. Ведем наблюдение с высоты этого места смотровой площадки, с которой видно внизу расположена река, которая еще полностью не замерзла, хоть на улице и мороз стоит. А внизу за рекой расположен заповедник. Вот так можно наблюдать за красотой родной природы, которая окружает нас. Часто мы этого не замечаем.